muy agudo. La rana probando su nuevo paso. Camarón de río con su agogo. Ese sí que bajo, bajo, ve como disfruto. Abajo, más abajo. Ahí. От имени и по поручению мы, заблудившись здесь, в Печорско-Усинских соснах, передаем пламенный привет женщинам россиян. Мы живем здесь. Al ritmo de ese bajo. Así, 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 así. Muévete hacia abajo. Super más abajo. Profundamente abajo. Así, así. В какую сторону? Заходи, заходи. Звони 3 раза, тебе откроет это. Это герб Усинска. Вышка нефтяная, видишь, деревянная. Вон она, на которой написано Усинск. Это здесь впервые нашли нефть. Осторожно. Сейчас едем на метро до станции Комсомольска. Здесь, оказывается, тоже есть кольцевая линия. Закольцованная. Вот, и там же, на выходе из метро, В переходе выступаем. переходим в концертный зал. И для работников метрополитена нефтяной промышленности мы даем концерт. Концерт праздничный. Что такое праздничный концерт? Праздничный концерт – это праздничный концерт в усеченном режиме. Потому что людей ждут банкеты, столы, цветы и так далее. Обратите внимание на природу, какие здесь Живописные. Они не живописные, приземистые живут, такие чахлые деревья. Везде, да? Такие вот. Почему? Здесь же вечная мерзлота вроде, нет? Или мы вечная мерзлота? Группа называется «Вечная мерзлота». Да.